Как стать звездой? Где взять костюм? Ага. Пойти туда, не знаю куда, найти то, не знаю что. Не пей и скупиться, козленочком станешь. Главное, чтобы костюмчик сидел. До первой звезды нельзя. Ничего не понимаю. Где вы, шеф? Ой. А где я, шеф? Мы в сказке? То есть мы там, где не были? Мы там. А что необходимо для источника света? Готов отчаянно броситься в темный лес. А как же вы, шеф? Мне из-за вас и без вас страшно. Красота, шеф. Просто сказка. Убываю, шеф. Я сорвался, шеф. Падаю. Шеф, может, дочитаем сказку? Дальше больше. Ну и что, шеф? Мне до всего есть дело. Особенно до фонаря. Шеф, это же преступление. Сказка исчезла. Все пропало. Шеф, к чему? Шеф, как оно исполняется? Желание на Новый год? Ой, шеф, не будем загадывать. Вдруг что? Объявляется загадывание желания. Исполняется шефом. Надо раздобыть костюм и упасть с неба. Убываю, шеф. Жил-был Змей Горыныч, и был у него цыпленок малый. Вы же все это знаете, коллега. Ой, ой, ой. Я загадаю это желание с одного падения коллеги. Готовность номер ноль, коллега. Мягкой посадки, коллега. Удачного полета. Исполняется желание. Объявляется шеф. Отправится в сказку. Ничего не понимаю. Нужны смягчающие обстоятельства. Пусть земля будет пухом, коллеги. Караул! Ни пуха, ни перьев нет. Смех смехом, а подушка не смехом. Держи карман шире. Объявляется спасение, коллеги. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Где же коллега? Где же коллега? Спасаю сказку, зовусь шефом. А вы, баба-яга, коллега убыл за осветительным прибором. Что впереди? А в обход? Конем ход. А, победа не за горами. Как же коллегу выручить? Спасибо, бабушка. И сказал Иван-царевич, колобок-колобок, я тебя съем. Проблематично, коллега. Описи нет. Похищение века? Приступим к расследованию. Отправление в сказку. Исполняется впервые. Ни в сказке сказать, ни пером описать. На падающую звезду, коллега. Объявляется розыск падающей звезды. Исполняется коллегой. Коллега, вы какой-то незвездный и не падающий. Вперед, коллега, к звездам. Не опасаясь звездной болезни. Нет, коллеги. Так-так-так. Ничего не понимаю. Куда исчезла опись? Тьфу-тьфу-тьфу-тьфу. Чтоб не сглазить. Теоткель прибыл такой. Человек с ноги не той. Ее бабье яжье величество, герой сказочного труда, министр ворожейных сил. Человека с бородой знаешь? Цыпленка у Горынча уволок. Ух, змея ему за шеи кучу в шеи. Гора и гномичья нора. Там освещением не пахнет. Ничего не найдешь, в гномищу нору упадешь, а пролезешь, так вылезешь. Не облетишь, не обойдешь, и Потапыч угрюмостью славится. Помнет не заметить, медведь. Держи ступу, хоть облетайся, но до восхода солнца обратно вертайся. И не забудь, труден путь. В небе Горыныч летает, лапы его сильны, когти его длинны, чувства его расстроены. Цыпленка в сетки утащили. На что мне спасибо? Светляков набери да прибереги для колдовства бабы-яги. Ой, лимелок, зелье не сварено из такого же ошпаренного. Ступу забрал, светляков не набрал, сгинул, пропал, тьфу! Добиралась я до дому пешком, без сна, без дрем, ноги износил, лапти целый на силу. Ой, милок, сырой незажаренный, хорош, пригож, хе-хе-хе, да на того похож. Ой, милок,
Ты ж сплошной белок, я ж на диете. Прячь цыпленка в избе. Беги за змеем, скорей, долго не продержусь, ни на что не хожусь. За вредностью и выслугой лет выдам без перьев и щеблет. Колдовства не хватит, могу только в рыбу. Крибли, крабли, грабли. Дык, окрутил меня, бородатый обормот. Не трону, мамой клянусь, ни за что. Даже за цыпленка? Вы это видели? Среди бела дня, мимо меня. Спалю, проглочу, воровать отучу. Дык, я завсегда за. Спалю, проглочу, отучу. Кто? Я? Мурмец Илья? Какие занятия? Силы не померишься, Горыныча нет. Меч-кладунец ржавеет, вода живая плесневеет. Ой, срок годности истекает. Бедный Горыныч. Ох ты, меч-кладунец. Сказки конец. На, держи. Лучшее средство от недруга и недуга. А Горыныча разыщи! Курьеву в ощип. А куда ж я денусь? Обитаю здесь. Сырость, сквозняки, мыши летучие заели. Куда нам, рудокопам, в этой обвальной ветхости? Ой, темнота. Ой. Светлякам в пещерах не место, да и мыши летучие не брезгают. Ой, есть факел почти что новый, а светляки мне по сердцу. Ну, по рукам? Мыши летучие, сквозняки ползучие. Ай, светляки! Ой. Ах, вроде нет. Кто-то за море пролетел. Дело обычное. Вот только рыбка золотая пропала. Да, а рыбка в море с волною. За одно, не за два. Разговор есть, а рыбки нет. Дурачина ты просто, Филя! Не нашел чего лучше выдумать? С черной меткой я сижу на руках в ентом канцере на столбах. Столбовою, значит, стала... Трибунал жду военно-морского пиратско-рыбацкого. Спаси меня, добрый молодец! Высоко сидим! Возвращаться к старику нет резона мне. Он без бабки и желать не умеет. А она? Ах, у пиратов за боцмана. Островные. Прямо здесь и прописаны. Рукой подать, куда глаз не кинь. И что желаешь, мой повелитель, алмаз души моей, циркон моей пятки? И все. Может, золотого дворца, там троих из ларца, вагон жвачки, веселье и драчки? Твоя спина укажет путь, о повелитель, повернись, не обессудь. Нисть вода. Немедленно есть отдать меня этот цыпленка, нищизм.